Добро пожаловать на официальный YouTube канал Xiaomi! Тут вы узнаете о прекрасном мире наших замечательных смартфонов и гаджетов. Мы только думали, кого бы взять ведущим нашего канала, ведь вы заслуживаете лучшего и получаете лучшее с нашими продуктами. А значит и ведущий должен быть лучший. Привет, с вами Вилсуком, у меня в руках Xiaomi. Лучший за свои деньги, поэтому встречайте Наташа Силякина. Всем привет! Часто слышу такое, что эти китайские компании переносят новую, берут докопируют. копируют. И вот у тех, кто это заявляет, хочется спросить, как насчет Xiaomi Mi Mix? Попробуйте поспорить с тем, что это первый массовый флагманский безрамочник на рынке. И всех своих достоинствах, качественных материалах и внешнем виде а «я прибыл из будущего», Мимикс Mi не мог похвастать практичностью – великоват, без разговорного динамика, с не самой лучшей камерой и немалой ценой на старте. Впрочем, уверена, они специально сделали его таким ярким и имиджевым, а практичность оставили для второй модели, и именно она сегодня у меня в руках. Встречайте, Xiaomi Mi Mix 2 – материальное воплощение лозунга компании «инновации для каждого». Кстати, представили новый микс за день до анонса iPhone 10, что как бы намекает, на кого планируется крошить батон выясним, насколько обоснованы эти амбиции. Выглядит двоечка офигенно. Сразу чувствуется, что это наследник того самого микса. Дизайн стал чуть менее футуристичным и, чего ж греха таить, менее привлекательным. Да, на 12% уменьшили подбородок, но из-за чуть увеличившейся толщины боковых рамок дисплей теперь занимает не 85% передней панели, а около 81%. Я в курсе, что производитель заявлял другие цифры и показывал слегка доработанный ренд. Думаю, рамочки увеличили в угоду той самой практичности. Во-первых, исключили риск случайных нажатий. А во-вторых, сверху появился полноценный разговор на мультимедийный динамик. И теперь миксом можно пользоваться и как телефоном, а то раньше с этим были проблемки. Еще одна монета в копилку практичности – габариты. Пользоваться первой версией одной рукой мог только человек с 46 размером обуви и соответствующими ладонями. Тот, кто хотел поразить девушку или наспор. У двоечки же с этим дела обстоят куда лучше. Дисплей уменьшили с 6,4 до 6 дюймов. И теперь габариты даже меньше, чем в обычных 5,5-дюймовых смартфонах, это, несомненно, благо. Даже я теперь могу делать многое без постоянных перехватов аппарата. Не стали городить огород и со сканером отпечатка пальцев, он тут сзади, в удобном месте, и еще он очень быстрый, даже слегка влажные пальцы нормально считывает. А пальчики при использовании микса у вас всегда будут слегка влажные от волнения, ибо материалы корпуса самые лучшие, что в принципе бывают в смартфонах. И главное, это, конечно, керамическая спинка. Керамика противостоит царапинам намного лучше, чем любое закаленное стекло или алюминий. Ее невозможно поцарапать бриллиантом, разве что. Черный цвет тут такой, что того засосет, как главного героя интерстеллара. Спинка гладкая и приятно холодит руку почти как металл. Есть у этого всего, пожалуй, только один недостаток: скользко. Достаточно даже маленького наклона для того, чтобы микс начал съезжать с поверхности. Благо в комплект входит накладочка, неказистая, из приятного широковатого пластика, но зато не влияющая на габариты смартфона. Кстати, в первом миксе из керамики сделан весь корпус, но, блин, скользко, и если уронил, все капец. В двойке учли, и торцы теперь из алюминия, ибо да, практичность. Для любителей ходить по грани и жить на полную катушку есть специальная топовая версия с полностью керамическим корпусом. Но я в ней особого смысла не вижу. Алюминий внешний вид не сильно портит. Мне больно это признавать, но, пожалуй, Mix 2 тактильно лучше, чем мой iPhone 10 с его торцами и спинкой, напоминающими пластик. Хвалила, а теперь чуть поругаю. В двойке нет 3,5 мм разъема. Думала, это как в Mi 6, компенсируется наличием какой-нибудь влагозащиты, но ее тут нет. Гарнитуру в комплект не положили, только переходник USB-C на 3,5 мм. Звучание с ним ок, но если вы аудиофил и хочется чего-то большего, можно за 10-15 долларов докупить аналогичный переходник от HTC, с ним звук будет лучше. Не хотите возиться с переходниками в принципе или тратиться на Bluetooth. У Xiaomi есть отличные наушники Mi анг с USB-C разъемом. Звучание динамиков неплохое, разве что басов почти нет, а так и громко, плюс и высокие средние не сильно искажаются даже на максимуме. Стереопанорама панорама есть, но ощущается слабо, второй спикер на фоне основного просто пускает шептунов и его еле-еле слышно. Впрочем, есть и хорошо. Многие куда более дорогие флагманы еще не могут в два динамика. Экран с диагонали 5 и 99 дюймов с соотношением сторон 2 к 1 и разрешением 2160 на 1080 точек. Выполнены по технологии IPS. Хочется сказать «дякую, Шане Олег. И у меня на это 5 причин. А нет, 2. Во-первых, для достижения такой же четкости понадобилось бы разрешение повыше, ибо пентайл, а во-вторых, лично у меня от Олета устают глаза. Ох, уже это постоянное изменение цвета под углом в десятом айфоне. Кажется, я никогда к этому не привыкну. Дисплей Mix 2 годный, с аккуратной заводской калибровкой, с не самой высокой максимальной яркостью, но с отличной видимостью на солнце, хорошим контрастом и нормальными углами обзора. Есть цветовые профили, хош естественные цвета, хош насыщенные с увеличенным контрастом. Из нареканий не всегда корректная работа датчика регулировки и автоматической яркости, но это могут поправить в прошивках. И еще тут не самая высокая скорость реакции матрицы. При быстром скроллинге текста иногда заметны шлейфы. На холоде они, само собой, становятся еще заметнее. Прикрыть дисплей закаленным стеклом с качественной олеофобкой. Тут молодцы. Железо во втором миксе – типичный топчик. 835 Snapdragon, 6 гигабайт оперативки, 64 встроенной памяти. Традиционно без поддержки microSD, что слегка расстраивает. Ну хоть симки две. Казалось бы, какие тут могут быть отличия от других флагманов, но тем не менее они есть. Мало просто поставить топовый процессор, надо еще сделать это грамотно. И в Mix 2 такие все грамотно. Под нагрузкой, например, в играх никаких проблем. Максимальные настройки, стабильная частота кадров, умеренный нагрев и тротлинг – красота. В повседневном использовании нагреть смартфон практически невозможно. Он всегда невозмутимо прохладен. Плюс это один из самых быстрых аппаратов, что попадали мне в руки. Что бы вы ни делали, что ни запускали, все происходит практически мгновенно. Как на чистом андроиде. И это на 7.1.1 с MIUI 9. Выйдет глобалка Oreo, и она, по идее, еще сильнее ускорит смартфон. Помнишь те времена, когда я тебя не любила? Да и было за что. Ты была не очень расторопна, да и внешне. Давай оставим в прошлом наше разногласие. Ты похорошела. Прости. Люблю. Ну ладно, не то чтобы люблю, но реально, к оболочке претензий минимум. Темочек бы посимпатичнее, да чуть поменьше мишуры и перегруженности и настройками, хотя я слышала, многие за них и ценят. Удивило и время автономной работы мощное железо, большой экран и аккумулятор всего на 3400 мАч. Этот парень долго не продержится, подумала я. И блин, ошиблась! Mi Mix 2 спокойно выдавал 6-6,5 часов работы экрана в повседневном использовании. Для сравнения, Note 8 в таком же режиме у меня умирал за 4,5-5 часов, iPhone 10 живет около 5 часов. Если вам не хватает Mix 2 на день, у меня для вас две новости. Первая плохая вы смартфонозависимый. Вторая хорошая. Двоечка от комплектной зарядки заряжается от 0 до сотни всего за час 20, а до 80% за 48 минут. Так что надолго отлипать от телефона не придется. От камеры Mi Mix 2 особо ничего не ждала. Модуль 1 от Mi 6 с четырехосевым стабом, но светосилы ниже, 2 против 1.8. Да и первый микс в плане фото был откровенно так себе. Но в итоге, при хорошем освещении камера меня приятно удивила. Шумов минимум, корректная цветопередка, передачи, высокая детализация и отсутствие артефактов сжатия. Даже любители разглядывать фоточки при 100% увеличении останутся довольны. HDR на автомате не работает, но если включить ручками, то положительные результаты его работы заметны невооруженным глазом, в том числе и вечером. Не флагманский уровень Note 8 или iPhone 10, но не так, чтобы сильно далеко. Другое дело вечерние ночные фоточки. Тут же вовсю заходится лютовать шумодав, убирает детали, обесцвечивает снимки. Конечно, фотографии все еще можно показывать неподготовленному зрителю. Но если камера для вас приоритет, то можно поставить ломаную пк шку Google камеры с HDR+. Судя по отзывам, с ней все буквально преображается и выходит на новый уровень. Ну Но это так, намек. Видео двойка пишет как Full HD, так и 4К, но только при 30 кадров в секунду. 60 почему-то не завезли. Качество фудеджа нормальное, стаб отрабатывает неплохо, но не феноменально. Бывают и проблемки с перефокусировкой. Звук в стерео, но глуховат. Для блогов нет, для повседневки вполне. Фронталка на 5 мегапикселей размещена в подбородке, и для ее использования смартфон нужно перевернуть. Но стоит ли? Снимки она выдает откровенно посредственные. Для экстренного селфи пойдет, но если вы инстаграм ди, то это не для вас. Так что, хорош Mi Mix 2? Да он просто офигенен. Я не в восторге от вида смартфона Anfas. Хотелось бы, конечно, побольше симметрии, челочку там. Ладно, шучу, не хотелось. Да и за нее пришлось бы в два с половиной раза больше отдать. Ходила с Mi Mix 2 после Note 8 и iPhone 10 и вообще не почувствовала никакого дискомфорта. А в плане автономности и быстродействия так и вовсе получила профит. Седобище камеру получше и второй модуль. Но для него, скорее всего, просто не нашлось места. По крайней мере, я так слышала в одном из интервью. Да и сэкономить на чем это все же нужно. Если взглянуть на конкурентов, то с учетом цены рядом будет либо что-то устаревшее, либо что-то неофициальное и односимочное. Короче, если манили безрамочники, но пугала цена, мимикс 2 ваш вариант. Кто-то скажет проплачено. А я скажу: зайдите в ближайший магазин, возьмите смартфон в руки и сами все поймете. Ну а пока, с вами была Наташа. Подписывайтесь на канал. Все будет Xiaomi.